1 ноября 2024 год. Вы с Олегом Соскиным в вашем канале. Ну что, появилась такая интересная информация, найдете ее, она есть, что есть там советник какой-то у Зеленского, они же все время то одни появляются, другие меняются. Ну, советник у шоумена, да, у актера, у шоумена, ну, который вообще ничего не понимает ни в геополитике, ни в экономике, ни в финансах. Вы же помните характеристику, которую дал Зеленскому первый премьер-министр, это Гончарук, про понимание Зеленским экономики, финансов и все остальное. За это его сняли. Помните потом, за что сняли этого, был он и министром иностранных дел был, и поддерживал Зеленского, потом был послом в Британии, да, этот дипломат наш, помните, его тоже сняли, за какие высказывания, ну и всех остальных, и какие они давали характеристики Зеленскому, да. Так вот, Зеленский дал же задание разработать какой-то внутренний план. То есть у него каждый день он разрабатывает планы. Ну, как настоящий, вроде и может он был комсомольцем, потому что, может, он проходил стажировку у Димы Табачника или еще у кого-то. Ну, он такой настоящий комсомолец. У него или Турчинов, может, ему про это рассказывал. Что главное, какие-то принимать все время планы. И вот он дал команду разработать какой-то внутренний план и призначил этого Сашу Литвиненко, который вытеснил этого предыдущего, уже и не помним мы, секретаря Совета Безопасности и Обороны. Да, нормальный был человек Данилов, правда? А Литвиненко, он это такой где-то настоящий криптолог. Он так там где-то в этих глубинах, чтобы его видно не было. Ну, говорят, очень активный. Такой, я помню, такой был, ну, себе ходил, так это приходил, ходил. Ну да ладно, такое, ходил, приходил, это ж такое дело. Так вот, якобы он главный там координатор этого плана. И появилась информация в информационном поле, что якобы первым пунктом плана это будет борьба с дезинформацией. Представляете? То есть у нас появились заработал инкубатор гитлеровской Германии, и появились новые птенцы из яиц Геббельса. Ну, не только Геббельса, были еще яйца Вышинского, были яйца Берии, были, ну, яйца Суслова были, тут вообще был выдающийся при Брежневе идеолог. Вот. Ну, а теперь появились уже новые яйца, которые будут, видимо, это какие-то уже будут поскребыши, которые будут рассказывать, как бороться с дезинформацией. Я эту байду слышу уже, ну, начиная с далеких времен. Ну, во время Советского Союза там вообще ничего нельзя было говорить сразу. Там было за антисоветскую пропаганду. Сейчас как это ж у Путина то же самое. Только у них тогда назывались там враги народа, а Путин назвали они это иноагенты. Так сразу тоже вот это фейки у них. Ну точно все по московской линии идет. Про армию, про Путина, про все сразу людям по 10, 16, 15 лет тюрьмы. Только что-то человек сказал, его сразу в каталажку. Те, которые это делают, они тоже туда пойдут. Они думают, что они туда не пойдут. Почему? Потому что никто не читает истории, как было при Сталине и прочих. Сейчас то же самое, к сожалению, началось при Зеленском. Бороться будут с дезинформацией. Ну вот, например, это будет первый план внутреннего плана Зеленского. Борьба с дезинформацией. Ну, у него все же провалилось, да? Уже его, как говорится, за этим планом перемоги, уже Штаты его послали подальше. И Байден, и Трамп, и Камала, никаких не будет этих перемог, правильно? Ни томагавков, ничего не будет. Не бить далеко, там, ни атамсы, ни это. Германия тоже послала. То есть практически Зеленский сел в глубокую зеленую лужу вместе с планом своим перемоги. Так же, как с этой формулой мира, потому что есть уже платформа друзей мира, Китая, Бразилии и так далее. Ну и вот давайте, как же он будет бороться с дезинформацией? В Австрии, там в каком-то серьезном там вообще отеле собралась очень серьезная, мощнейшая, сейчас, может, даже вам ее точно обозначу, международная огромнейшая конференция.
И вот на этой конференции они пригласили участвовать Шрёдера и Орбана. Ну и, соответственно, Шрёдер и Орбан, они, так сказать, высказались там, что они думают по этому поводу. И Бильд это дело опубликовал. Итак, что это было такое? Это было следующее. Правый швейцарский журнал, швейцарский, там где в Лозанне Зеленский делал эту формулу мира, Weltwatch провел в Вене конференцию «Мир в Европе», на которую пригласили в том числе экс-канцлера Германии Герхарда Шрёдера. Я с ним встречался когда-то. Он еще не был этим канцлером, а просто приезжал, и мы с ним встречались. Володя Полохало еще жив был, еще кто-то был. И мы встречались тогда у посла Германии Начкалова в их резиденции, посольстве. Вот. Премьер-министра Венгрии Виктора Орбана пригласили, они выступили перед полным конференц-залом знаменитого венского отеля «Захер». Организаторы широко цитируют слова Орбана о поражении Украины в войне. Прямая речь, ключевая фраза, прозвучавшая вчера вечером о том, что эта война проиграна для Украины, заявил Виктор Орбан. Очень ясно сказал, заявил по итогам дискуссий ее ведущий главред Вельсков Роджер Кёппель. Мне особенно, тут как бы дает Бильд свое понимание и так далее, Пауль Ронсхаймер. Посмотрите, есть же материалы, увидите, там еще было много людей. А тут еще такая история, что теперь генеральным секретарем Социал-демократической партии Германии стал, ему 55 лет, он был когда-то как бы сподвижником этого Шрёдера. Ну и у него другая оценка, и Шрёдера, стали опять везде приглашать. Он очень серьезная фигура, огромная фигура, куда ж ты его задвинешь, как это пытались эти дети Зеленского, которых он там понабирал где-то там, как говорится, как это говорят, с мира по нитке нищему рубашка, да, так и здесь. Так вот, получается следующая картина, что это они там сказали, Орбан прямым текстом сказал, там говорят, вот мы там опять Зеленский или кто-то там говорил, что ведем переговоры с Венгрией, все. Вот Орбан четко сказал, поражение. И все понимают, уже идут статьи западные, что практически полностью Зеленский сдулся и все проиграл. И что с ним и с Ермаковым, Зеленским вообще дела нечего иметь. То, что они ездили, там Блинкен, это я же вам объяснял. Съездили Блинкен, Остин приехал, как он еще называется, Салливан и так далее, это все уже разговоры в пользу бедных, уже тех, кого нет. Это как на Хэллоуине Байден отличился, что там опять покусывал детей, там своих работников, младенцев. То есть, уже все ясно. Это уже полное разложение режима в Белом доме. Поэтому понятно, что Трамп дал он к этому Карлсону, соответственно, Такеру или как там его, интервью. Вот, и там он все четко изложил, как это все видится. Он очень жестко сказал, что у них большая победа, то есть они победу не отдадут. Уже 2020 года не будет, там просто будет рубка по полной программе, и они уже настроены очень решительно. Так что Камала Демпартия точно уже не выиграет. Как это будет? То ли будет раскол Соединенных Штатов, то ли гражданский конфликт с перерастанием в гражданскую войну, то ли, рубка будет потрясающая. Уже все понятно. Поэтому на этом фоне
высказывание Зеленского, что там, чтобы Трамп не решил, мы территории не отдадим и так далее. Никто же не говорит, что надо территории отдавать, Зеленский. Просто умнее надо быть, профессионально, компетентным, умным надо быть. Слышите, он говорил, мы могли бы взять атомную станцию Курскую, а что не взял? Если мог, что не взял? Надо было брать. Дают, бери, бьют, беги. Слышите, мы могли бы взять. Так надо было брать. Путин же взял Запорожскую и Чернобыльскую забрал вместе с Лукашенко. Потом оттуда, когда Олег Ильич написал, что там они эти самые отправятся в мир иной, в этом лесу они начали окопы рыть, так они быстренько оттуда посмывались. Вот и все, потому что и тех же все уже, это ж там огромный объем людей, их же никто спасти уже не может, просто выкинули в канаву и будь здоров. Поэтому, вот это немощь, это просто все в роль. Чем опасны такие, как Зеленский? Они выполняют просто ролевые игры, понимаете? Когда человек играет ролевую игру, его в чем-либо убедить или изменить его решение невозможно. Он выполняет ролевую установку. Он подчинен только ее реализации. И поэтому, это фактически тупиковая ситуация. Это ситуация, как в Евангелии написано, говорит Иисус Христос говорит, оставьте их, это вожди слепых, которые ведут слепых, и вместе упадут в яму. Вот это сейчас в Украине такая ситуация, понимаете? Вот эти зеленые вожди слепых взяли эту молодежь и ведут ее в яму, и вместе туда упадут. Ну ладно, по ней уже только, такая упадет же целых 3 поколения, уже сколько 200-х, 300-х в Украине, коллег уже 500 000 ж есть, правда уже? Должно быть 100%. Вот это уже все, те, которые уже в яму упали, их оттуда уже не все, их вообще не достать, а эти тоже, что ж, инвалиды все, вы видели страх этот, какой божий. Поэтому сейчас еще корейцы подойдут, я вам видео сделал, посмотрите, что будет. Так и все. То есть Путин нашел очень интересный вариант. Видимо, все-таки восток Украины, все захваченные города, они заселят северокорейцами. Но это гениально, это просто гениально. Конечно, это просто такая страшная спецоперация, страшная. Но, кстати, каждый третий в Южной Корее христианин сегодня. Это 2-я или 3-я конфессия в Южной Корее. То есть корейцы, они к этому склонны, к принятию христианства. Тем более тут же много женщин разных останется, девушек, женщин. Поэтому они, видимо, будут на них жениться, и мужчины молодые, будут рождать, уже будут такие, какая-то славяно-корейцы будут. Такая интересная вещь, правда? Вот. Поэтому Зеленский доведет Украину вместе со своими там всякими, которых он понабирал, вместе с информацией, дезинформацией. Саша Литвиненко его приведет в нужное место, в нужное время, говорят, да. Подведет куда надо. Это парень такой знатный, не зря криптологом называется. Вот такой бы материальчик вам сделал. То есть в ближайшие 2 недели должны представить драфт внутреннего плана борьбы с инакомыслием. То есть это будет фактически объявление уже внутренней войны. Это начнется охота за врагами народа, за врагами Зеленского. Там видели, такой мультфильм выпустили, страшный просто по своей сути, какой-то шкаф, и мальчик говорит, вот мой папа, его схватили, бросили на фронт. А этот шкаф человеческим голосом отвечает, что это хорошо, что это твой папа просто не хотел патриотический долг выполнять. Потом типа солнце какое-то красное там вверху висит, и оно каким-то очень скрипучим, каким-то таким странным, каким-то голосом рассказывает, как надо, чтобы все шли и отдавали свои жизни. Но это правильно пишут, что это воспитание павликов морозовских, когда родители дети сдавали по своему, они дети, они не понимают, что они творят.
Но если уже власть перешла к таким методам, то это уже, это уже кранты. Я вам дам свой прогноз, план внутренний. Я думаю, что это уже последняя фаза функционирования режима. Где-то ноябрь месяц, конец ноября, декабрь начнется слом режима Зеленского. Будет ли он сразу успешным? Или образуются какие-то как бы ареалы, которые выйдут из подчинения Зеленскому в стране? Сложно сказать. Будет, наверное, по-разному. Но то, что уже однозначно всей системе режиму, ну, собственно, это его фаза агонии, его крушение, ну, вот это, я думаю, я бы такой вывод сделал, исходя из моего опыта, знаний, наблюдений того, как все это происходит. Крахом будет фактически дефолт Украины, потому что денег же нет, реально денег нет. Все эти россказни, что будут они кредит выпустят под замороженные украденные деньги Путина, они боятся это делать, Швейцария уже это отказалась делать, потому что все понимают последствия такого шага, никто на себя это брать не будет. Так что об издениях жизнь какая, это ясно какая, никакая. Поэтому мне интересно, кто первый побежит с корабля Зеленского, вот, из тех, кто сейчас его окружает. Арестович молодец, вообще все молодцы. Но, правда, вот этот опять Кулеба сделал там ку ему, что вот Зеленскому говорили, там правительство в изгнании. Они же все время, они и грузинам это предлагали, в партизаны уйти. Камала якобы ему это предлагала. Какие изгнания, какие партизанские отряды. Чем дальше в лес, тем толще партизаны. Если был четкий вариант, такаевский проект, почему не было сделано по казахскому проекту? Спокойно было, прекрасное было проведено мероприятие, проект. Можно было в Украине такое сделать? Конечно, можно, а что нельзя было сделать? Поэтому, как бы, вот этим всем, которые там вокруг него крутятся, вертится шар голубой, да, вокруг Зеленского, или как там, на фонтане, чижик-пыжик, там что-то пил, да, выпил рюмку, выпил две, закружилось в голове. Вот это у мальчиков там начинает в голове что-то крутиться, у них что-то такое происходит с ними. Вот. Но это бывает, это все бывает, поэтому надо готовиться, то есть уже понятно, что Зеленский хочет включить план, это СБУ поручено готовить этот внутренний план, и, ну, я не думаю, что Буданов такой смешной, что он в это дело включится в репрессии, там полиция и так далее. Ну, открытые начнутся перестрелки, гражданская война начнется. Так что хотите это увидеть? Ну, увидите. Увидите в полном объеме, храбрые такие стали. Ну, давайте посмотрим. Уже оно приближается, уже ж недолго осталось. Еще Покров заберут, и все, и режим Зеленского, я думаю, это уже практически будет его... Это как бы уже открытая фаза уничтожения режима, потеря Покровского. Ну, будем смотреть. У Путина тоже там не сладко. У него тоже там в стране такой бешбармак творится вместе с этими всеми другими видами шаурмы, что у него только все начинается. Там чистый политэкономический обвал, абсолютный обвал. И он с ним не справится, абсолютно не справится. Ну, они там в экономике, политэкономии, финансах вообще ничего не соображают. Ну, вместе будут валиться, просто те медленнее, Украина быстрее. Да недолго осталось, сегодня уже первое, там, второе, третье, пятое выборы. Трамп заявил Такеру, что они побеждают, и поражения у них нет, у них будет величайшая победа. Все. Уже правильно написали, что они настроены, что они ни при каких обстоятельствах своего поражения, проигрыша не признают. Вот о чем это говорит. Так что готовьтесь, мальчики, девочки, готовьтесь. До новых встреч.